Свято-Миколаївський монастир у Мільцях має давню і багату історію. Ще з часів татарських набігів на Русь монахи змушені були шукати собі нові місця для своїх постійних поселень, де можна було б спокійно молитися і служити Богові. Спочатку за кілька кілометрів від Коваля виникає Вербський монастир, який згодом з невідомих причин згорів полум'я пожежі. Монахи поступово спускаються нижче по руслу Турії і, зрештою, зупиняються тут, у місці, де якось по особливому відчувається близькість Божа, і яке самі монахи називали милим. Звідси, за переказами, походить і назва самого села Мільці, а сам Свято-Миколаївський монастир називає ще Мілецьким. За певних времін тут була церква святителя Світітель дерев'яна церква, И эти монахи приютились в этой церкви, построили себе такие вот деревянные келии, молились в этой церкви, служили Богу. После же прошло довольно время, и уже в 1542 году князь Федор Андреевич Сангушко прибыл в эти места для охоты. Увидев такое житие монашеское, нищенское житие, потому что связи с миром практически не было. Тут были такие глухие леса кругом. Он умилился сердцем, ибо был он православным. Тоже был глубоко верующим человеком. И решила построить им монастырь. И вот в 1542 году были построены каменные здания, вот эти, церковь, в честь преображения Господнего и храма в честь святителя Николая. С тех часів чимало воды сплыло у Турии, а древний Волинський монастир пам'ятає часи Унии та відновлення православия. Духовный ренесанс початку століття, що минає, і радикальні радянські нововведення. До революції 17-го року в стінах монастиря служили Богу до 50 монахів, хоча в престольні свята умільці з'їжджалося до 10 тисяч богомольців. Монастир здавна славиться якоюсь особливою духовністю і покровительством Святого Миколая. Його стіни пам'ятають і автоматні черги фашистів, які у 1943 році розстрілювали тут монахів одразу при ході в обидві. Пережив монастир і поствоєнні реформи радянської влади, коли храм преображення Господнього і її уповноважені перепрофілювали на сільський клуб, а Свято-Миколаївську церкву перетворили їй дальню. Був тут і будинок для престарілих, а доступ до монастиря для монахів загалом обмежений був аж до 1993 року. Лише за часів духовного відродження суспільства помисли монахів про відновлення монастиря у Мільцях знайшли такі матеріальні втілення. На початку 90-х сюда прибыли первые духовные посланцы, отец Виктор Денисюк и та послушник Тарасий, ныне Игумен Феодосий. Сначала, прежде чем нам монастырю предоставили кели монашеские, церковь, много было различных испытаний и скорбей этим первым насельникам. Но по милости Божией, когда сюда была, принесли чудотворную икону, копию чудотворной иконы по Чайской Божьей Матери, за час до ее прихода была отдана церковь. Половина от этого корпуса, церковь Преображенская, она была освячена, началась реставрация. Впоследствии через два или три года была отдана вторая часть корпуса и церковь часть Николая. Но сейчас уже где-то месяц назад полностью территория монастыря освобождена домом престарелых и принадлежит монашествующим. Лишь сегодня монастырь в Мильцах Повністю позбувся спадщини мирського будинку престарілих, а в його стінах відтепер живуть в служінні Богу більше 30 монахів та послушників. Серед них і колишній ковальчанин в далекому минулому, один з кумири місцевої молоді, відомий музикант в миру Сергій Оніщук. На наше запитання, що спонукало його так стрімко і кардинально змінити своє життя, Сергій відповів так. От раніше коли я в Коєліч в миру жил. Работал музыкантом, играл в ковеле как на концертных площадках, так и на свадебных. Преподавал, преподавал гитару. Вот. Ну и практически вел такую же точную жизнь, как и все остальные люди. Но потом в жизни в один какой-то момент произошел переворот. И как бы несколько произошла такая переоценка ценностей. Я и раньше общался с такими людьми, которые увлекались религией, но в основном это было не православие, а другие направления религиозные. Вот. И в один прекрасный момент э, мне предложили петь в церковном хоре, вот, который э, сейчас в Коэле – это церковь э, Почаевской иконы Божьей Матери на Привокзальной площади. Там только она строилась. Вот, создавался там молодежный коллектив певческий, и меня пригласили туда. В общем, вот это был как бы первый мой сознательный шаг в церковь. Вот. И, можно сказать, к вере православной меня привел протерей Владимир Аравинский, настоятель этого храма по Чаевской иконы Божьей Матери. Там я пел в хоре вот, и таким образом м, жил уже э, с православной христианской верой. Потом паломничал по разным монастырям нашей земли. И в один прекрасный момент вот, на праздник Святого Ануфрия э, в прошлом году я попал сюда в эту обитель и побывший здесь на празднике почувствовал что-то иное в своей жизни. Как бы еще один такой небольшой переворот. То есть я уже как бы не, не очень себя представлял э, свою жизнь без стен монастырских. Вот и таким образом, когда уже будучи дома, часто еще возвращаюсь в круг тех людей, которые, с которыми раньше я общался, работал, играл. Вот. я понимал, что это уже не моя жизнь и слишком неправильно я жил. Вот и таким образом, скажем, Господь меня призвал призвал в эту обитель, в которой по сей момент нахожусь и, в общем-то, по-другому себя уже в, в этой жизни я не представляю. За словами, Сергей. И в монастыре он не порывает из музыки, а его мирское рок н ролльное минуле лишь помогает ему опановывать духовную музыку. Ну, в общем-то, скажем, сейчас я музыке посвящаю намного больше времени, чем дома, так как я в данном случае занимаюсь хором, пением церковным, и практически это основное, основное мое послушание в этом монастыре, а потому ежедневные у нас репетиции с коллективом. И я на данный момент себя в музыке отдаю, отдаю э, намного больше времени, чем это делаю дома. Только это приняло здесь несколько иные формы. Дома я работал на собственную славу, а здесь во славу Божию. Аще еще уси разом настоятель, монахи та послушники Свято-Миколаевского Чоловичьего монастыря в Мельцах Зайняті ідеєю не лише духовного, а й матеріального відродження древніх храмів після буревію трирічної давності, коли шквальний вітер зривав тут дахи будівель та з корінням викорчував дерева, ремонту та відновлення потребують не лише храми, а й допоміжні споруди монастиря. Після того, як у Мільцях побував президент України Леонід Кучма, розпочалась справжня реставрація монастиря, і, хоча відновлюють його справді усім миром. кошем для финансирования будивальных рубят все одно не выстачает. Хотелось бы обратиться к просьбе ко всем тем, кто заинтересован в какой-то мере, чтобы был монастырь на Валыне для верующих православных христиан и для всех тех, кто желает, чтобы возродилось святыня и в плане духовности, и в плане архитектуры. Обратиться до всех с просьбой помочь монастырю в материальном плане. Потому что прихожан в наш монастырь бывает незначительно для того, чтобы содержать монастырь и реставрировать монастырь. Потому что монастырь содержится на тех подаяниях от прихожан, в основном, и на пожертвованиях. И чтобы содержать ее, недостаточно на одним только в подаянии прихожан. А работы очень много, хочется восстановить этот монастырь, хочется поднять и духовность на тот уровень, который был раньше, чтобы люди сюда, которые приезжают, помолиться, послушать Слово Божие, чтобы они уезжали утешенными, исцеленными, умиротворенными, успокоенными от каких-то недугов, от каких-то своих скорбей, что и совершается сейчас. Ну, адрес наш, наш адрес Волынская область. Старовиживський район, Святиніколаївський мужський монастир. Настоятелі. І все шахів і умільцях переконані, монастир має не лише багату історію, а й велике майбутнє. Над вечірніми мільцями лунають монастирські дзвони. Вони найкраще підтвердження тому, що життя древнього монастиря продовжується.